у нас получается, ну, есть, слива у нас вот так вот все уходит. Слева нет. у нас все течет, вытираем, потому что, ну, зайти на второй этаж нормально невозможно. Просто мы все равно ну, катаемся тут, а, тут и детки падали у нас. У нас выход на чердак, но ну, он тоже там да, нормально мы не пробраться, все забито, все грязное. Так, это в 2014 году может, где-то октябрь месяц. начало так ну, кусками обсыпаться. Приехала комиссия, человек, наверное, пять было. Но это все они оббили. И с 2014 -го года, ну, ничего так и не делалось. Все обещают, мы сделаем, мы сделаем. А мы писали Буряку письмо. Ответ получили, что денег нету. Может быть, в 2018 году мы вам, под... ну, вас подадим этот, на на разглядение на ну, нашего дома. О, муж атошник, в 55-ке работает. Mm -hmm. Ну а куда нам идти? Квартиры мы явно не получим. Снимать очень дорого сейчас. Он не офицер, он не может брать э, на займ. И mm -hmm. приходится как-то жить. Родители далеко живут. Mm -hmm. Замазал шерсть. Mm -hmm. опять -то распадет. Как было? Отвалилось. Дождь идет, постоянно течет. Даже можно посмотреть и сверху висит кусок крыши. 19-го года. После этого приехал, выделили комнату. Для того, чтобы направить... на, там, на ремонт аварийного жилья или на какую-то другую программу, нужно выходить на сессию, вносить изменения в бюджет и делать соответствующую программу, и тогда только будет право. Этот. Ну, Но хочу сказать о том, что бюджет города на сегодняшний день он дефицитный. Це, це гуртожиток, який знаходиться на балансі міста, і міста просто зобов'язане зробити тут капітальний ремонт. Для того, щоб люди, я не кажу, кажу ну, учасники АТО, так, більшість з них учасники АТО, це насправді не так важливо. Важливо, що це тісно жителі нашого міста і а, міська влада має за них піклуватися. Я в свою чергу попрошу прийти на сесію ветеранів АТО, для того, щоб вони були певною масовкою і а, допомогли депутатам натиснути на потрібну кнопку.